Руки мои задрожали так, что едва не выронил тряпку. Зрение затуманилось. Не знаю, от слез или от шока. Господи, Боже мой! Этот человек без сознания, истекающий кровью на обочине трассы под Ярославлем, был Герман, мой младший брат, которого я не видел 35 лет. 35 лет, братцы! И нахожу его вот так, полумертвого, в кювете после автомобильной аварии. «Герман! Гера!» — позвал я, тормоша его за плечи дрожащими руками. Голос сорвался, стал хриплым. «Боже мой, неужели это ты?» Слезы уже застилали глаза. Провел рукой по лицу, но толку мало. Продолжали катиться сами собой. 35 лет не видеть родного человека. И встретить его именно так, именно здесь. Но давайте по порядку расскажу, как все произошло в тот день. Меня зовут Федор Макарович Агеев, но все на трассе знают меня как Федя. 67 лет мне, из которых 40 провел за рулем КамАЗа. Родился и вырос в Касимове, Рязанская область. Моя верная железная лошадка. КамАЗ 5460 синего цвета, 2000 года выпуска, уже не первой свежести, конечно. Есть на кузове царапины тут и там, вмятинки от градин, птичий помет засох местами, но мотор все еще рычит, как зверь, когда газ даю. А это главное для нашего брата-дальнобойщика. Дорога, она многому учит, товарищи. Можно всю Россию изучить через лобовое стекло грузовика. Видел я всякое за эти 40 лет работы. Солнце, палящий асфальт в астраханских степях. Туман такой густой в вологодских лесах, что в 3 метрах ничего не разглядишь. Ливни проливные на кубанских дорогах, от которых весь КамАЗ трясется, как в лихорадке. Помогал людям с пробитым колесом посреди ночи. Сам получал помощь, когда моя машина ломалась в глуши. Видел, как дети рождались прямо в кабинах дальнобойных фур. Видел смерть на обочинах российских трасс. Мы, дальнобойщики, становимся немного священниками, немного врачами, немного психологами, немного механиками. Всем понемногу. Понимаете, о чем говорю? Но слушайте внимательно, потому что из всех историй, которые мог бы вам рассказать, есть одна такая, что до сих пор сердце колотится, когда вспоминаю. Это было дело рук Господа Бога, по-другому объяснить не могу. Из тех случаев, что происходят раз в жизни и остаются в памяти навсегда. Знаете, когда говорят, что жизнь ходит кругами, так вот, моя жизнь сделала такой огромный круг, что до сих пор поверить трудно. Кстати, пока продолжаю рассказ, напишите в комментариях, как вас зовут и из какого города слушаете эту историю дальнобойщика. Очень интересно узнать, что есть люди по всей России, которые следят за нашими дорожными историями. Был самый обычный рейс, какие делаю каждую неделю. Еще один день, еще одна доставка, еще одна трасса. Так я думал. Остановился помочь человеку, попавшему в аварию на обочине. И встретил своего родного брата, которого не видел 35 лет, с тех пор, как мы были совсем мальчишками. Может, думаете, что вру, что придумываю красивую историю для видео? Клянусь памятью моей покойной матушки. Все происходило именно так, как сейчас расскажу. До сих пор помню каждую деталь того дня, словно это было вчера. Всю мою взрослую жизнь не покидало ощущение пустоты из-за потерянного брата. Мы были совсем детьми, когда разлучились. Мне 12, ему 10 лет. После того, как наша мама умерла, семья рассыпалась. Каждый потянул в свою сторону. Я остался с тетей Евлампией в родном Касимове, а Германа забрал в Москву дядя, которого мы почти не знали. Первое время еще получал весточки. «Письмецо здесь, передай привет там». Потом наступила полная тишина, как будто земля его проглотила. Искал его годами, понимаете? Когда начал ездить по всей России, как дальнобойщик, всегда возил с собой старую, пожелтевшую фотографию братишки.
Показывал ее на заправках, в придорожных кафе. Спрашивал, не встречал ли кто Германа Агеева со шрамом на левой брови. Ничего. Со временем нанял даже частного детектива на накопленные деньги. Тот искал 3 месяца и ничего не нашел. Ваш брат потерялся в Москве, Федор Макарович. Большой город людей поглощает. Может, фамилию сменил? Может, в другой регион переехал? Может, уже нет его в живых? Последнюю возможность я никогда не принимал. В глубине души всегда знал. Он где-то там, живет своей жизнью. Цепочка с иконкой святого Николая его защищает, как мама наказывала перед смертью. Время идет, и боль меняется. Не становится меньше, но другой делается. Человек учится жить с такими дырами в душе. Продолжаешь работать, встречаешься с людьми, даже смеешься иногда, но всегда остается та часть, которой не хватает. Тот вопрос без ответа. По ночам один в кабине КамАЗа часто разговаривал с той старой фотографией. Женился Герман. Детей завел? Счастлив ли? Помнишь ли меня? Не сосчитать, сколько раз снился мне наш день встречи. В самых хороших снах мы встречались где-нибудь на празднике, на площади города, на шашлыках у друзей. Сразу узнавали друг друга, бежали навстречу, обнимались крепко, плакали от радости. Он говорил, что тоже всю жизнь искал меня, никак не мог предположить, что встреча наша будет совсем другой. Он будет без сознания и истекать кровью после автомобильной аварии, а я — постаревший, усталый, с морщинами, которых он никогда не видел на моем лице. У жизни очень странное чувство юмора, не правда ли? Но это я забегаю вперед. Давайте по порядку расскажу, как все случилось в тот день, который перевернул мою жизнь. Ехал я обычным маршрутом из Архангельска. Стандартная работа из тех, что делаешь уже на автомате. Загрузился керамогранитом. Хороший заказ, прилично платят, но груз тяжелый. Пункт назначения — Воронеж. Почти 1000 километров трассы впереди. В тот день чувствовал себя разбитым. Предыдущую ночь остановился на стоянке возле Вельска, но толком не выспался. Знаете, как бывает? Жара адская, шум от других КамАЗов, которые приезжают и уезжают всю ночь. А самодельная кровать в кабине уже не подходит для спины пожилого человека. Просыпался раза 4 за ночь в поту. Тело просило отдыха, но доставка имела жесткие сроки. Решил выехать еще до рассвета, выпил крепкого чая с сахаром из термоса и отправился в путь. План был простой. Доехать до Ярославля, до того, как стемнеет, переночевать в гостинице, которую знаю, а на следующий день добраться до Воронежа. Дорога была более-менее нормальной на том участке. Федеральная трасса М8 Холмогоры, потом на 85-ю, асфальт приличный местами, в других местах разбитые ямами. Обычная ситуация в России, понимаете? День становился все жарче, и около 2 часов дня солнце припекало так, что казалось, асфальт расплавится. Включил кондиционер в старом КамАЗе, но работал он слабовато. Открыл окно для циркуляции воздуха, горячий ветер бил в лицо, немного помогал, но вызывал и ту предательскую дремоту. Чтобы не заснуть за рулем, привык болтать по радиосвязи с другими дальнобойщиками, но на том отрезке пути сигнал ловился плохо, поговорить было не с кем. Попытался настроить радиоприемник на какую-нибудь станцию, один шум и помехи. Поставил старый диск с песнями Любе, мои дорожные спутники уже много лет. Мысли улетали далеко, пока рулил. Думал о своем домике в Касимове, о собаке Найде, которая остается с соседкой, когда уезжаю в рейс. Думал о Зинаиде, вдове из нашего поселка, которая иногда угощает меня чаем с пирогами, когда бываю дома. У нас что-то есть, понимаете? Ничего официального, но приятно знать, что кто-то ждет твоего возвращения. И, как говорил раньше, думал много о Германе, о моем младшем братишке. Как раз был его день рождения. Или был бы, если жив. 65 лет исполнялось бы. На 2 года младше меня.
Представлял, как бы он выглядел сейчас взрослым мужчиной. Женился ли, есть ли дети, какую работу выбрал, какую жизнь построил вдали от нас. Ностальгия штука непростая. С годами она меняется, но полностью никогда не уходит. Пока ехал и думал обо всем этом, ностальгия накатывала волнами. Воспоминания о нашем детстве в Касимове всплывали одно за другим. Наша маленькая хатка из кирпича под железной крышей, с земляным полом, тесная, всего 2 комнаты, но полная жизни. Мама наша, Александра Петровна, стирала на людей. Отца мы толком не знали. Ушел покупать хлеб, когда мне 5 лет было, и больше не вернулся. Старая история в России, правда? Хотя денег было мало, мы были счастливы. Герман и я играли целыми днями во дворе, ловили ящериц рогатками, удили карасей в речке рядом с домом, запускали воздушных змеев из старых газет. Иногда дрались, конечно. Какие братья не дерутся, но потом уже снова были неразлучны. Помню, как сейчас тот день, когда он заработал шрам на брови. Поспорили, кто выше залезет на яблоню соседа Михалыча. Я, старше и осторожнее, лез аккуратно. Он, торопыга, как всегда, поскользнулся высоко на дереве. Упал лицом на землю. Бровь сразу открылась. Нес его на руках до дома, рыдая больше его самого. Мама наша поругала нас, но потом принялась рану обрабатывать. Денег на врача не было, так что она сама наложила швы иголкой, прокаленной на огне, и ниткой для шитья. Герман был храбрым, плакал мало. Потом получил кусок сахара, чтобы быстрее заживало. Все изменилось, когда мама заболела. Началось с жажды, которая не проходила. Становилось хуже и хуже. Диабет узнали потом. В то время в нашем городке Рязанской области это было почти приговором. Нормального лечения не было, больницы толком, ничего. За несколько месяцев она угасала у нас на глазах. Накануне смерти, помню, позвала нас 2 к кровати. Достала из коробочки 2 тонкие золотые цепочки с иконками святого Николая Чудотворца. Это было единственное ценное, что у нее имелось. Берегла на черный день. Надела 1 цепочку на шею каждому сыну. «Святой Николай будет вас оберегать в жизненном пути», — сказала слабым голосом. «Никогда не снимайте их и берегите друг друга, потому что теперь у вас в мире есть только друг. На следующий день она умерла, и тогда наша жизнь перевернулась с ног на голову. Без мамы, без отца, 2 пацана остались одни. Родственники потом появились, чтобы решить, что с нами делать. Тетя Евлампия, сестра мамы, взяла меня к себе в Касимове, но Германа брать не захотела. Говорила, что 1 ребенок уже хлопот дает, 2 слишком много. Тогда объявился дядя Прохор, брат нашего пропавшего отца, который жил в Москве. Сказал, что заберет Германа, чтобы дать ему лучшую жизнь в большом городе. Обещал присылать новости, что когда будут возможности, за мной тоже приедет. День разлуки стал худшим в моей жизни до того момента. Герман плакал, вцепившись в меня. Не хотел отпускать. Я, 12-летний, старался быть сильным, но внутри рвался на части. «Я приеду за тобой, Герман», — пообещал. «Как только вырасту, заработаю денег и приеду за тобой, слышишь? Береги цепочку от мамы». Видеть, как мой 10-летний братишка садится в старый автобус с дядей, которого мы почти не знали, едет в город за 100 с лишним километров, не зная, увидимся ли мы снова. Эта картина врезалась в память навсегда. Он в заднем окне автобуса машет маленькой ручкой, лицо в слезах. Первые месяцы получал 2-3 письма. Писал, что все хорошо, что Москва огромная, что ходит в новую школу. Потом письма прекратились. Отправлял несколько по адресу, который знал. Все вернулись обратно. Дядя переехал. Никто не знал, куда. Годы шли. Рос. Рано начал работать подсобником на стройке, потом помощником дальнобойщика, пока не получил права и не стал водителем. В каждой поездке, в каждом новом городе искал его, показывал пожелтевшую фотографию всем, кого встречал.
Спрашивал про Германа Агеева с рубцом на брови. 20 лет назад дошел до того, что нанял частного детектива на сбережения. Человек искал 3 месяца и ничего не нашел. Ваш брат исчез в Москве, Федор Макарович. Большой город поглощает людей. Мог сменить фамилию, мог переехать в любой конец страны, мог уже не быть в живых. Никогда не соглашался с последней версией. Где-то в глубине сердца всегда чувствовал. Он там, где-то живет. Цепочка святого Николая его охраняет, как мама заповедала. Боль со временем менялась. Не меньше становилась, а другая. Привыкаешь жить с пустотами в душе. Живешь дальше, работаешь, общаешься с людьми, смеешься даже иногда, но кусочек всегда отсутствует. Вопрос остается без ответа. В одиночестве, в кабине КамАЗа по ночам, часто беседовал с его фотографией. Создал ли семью Герман? Родились ли дети? Доволен ли жизнью? Думаешь ли обо мне? Бесчисленное количество раз мечтал о нашей встрече. В лучших мечтах мы сталкивались где-то на празднике, на городской площади, на дружеских посиделках с шашлыками. Мгновенно узнавали друг друга, бросались в объятия, рыдали от счастья. Он рассказывал, что тоже разыскивал меня всю жизнь. Представить не мог, что встреча случится по-другому. Он без сознания, в крови после дорожной аварии, а я состарившийся, измученный, с морщинами, которые он ни разу не видел на моем лице. У судьбы действительно особое чувство юмора. А дальше слушайте внимательно. Потому что произошло то, во что до сих пор с трудом верится. Тот день начинался, как любой другой рейс. Проснулся в 4 утра на стоянке под Вельском. Голова гудела от недосыпа. Жара стояла такая, что даже ночью не остывала. КамАЗ превратился в настоящую печку. Железо раскалилось за день, а к утру только-только начало отдавать тепло. Умылся из канистры холодной водой, заварил крепкого чая в термосе, съел бутерброд с салом, который приготовила еще дома Зинаида. Проверил груз. Керамогранит был на месте, крепления держались крепко. До Воронежа оставалось почти 800 километров, а время поджимало. Выехал, когда солнце только показалось из-за леса. Трасса М8. В том месте была неплохая. Недавно ремонтировали участок. Асфальт ровный, разметка свежая. Но знал, что дальше будет хуже. После Ярославля дорога разбитая, ямы на ямах. КамАЗ, мой старичок, тянул груз исправно, но уже чувствовалось, что 40 тысяч километров пробега в год дают о себе знать. Мотор иногда троил на холостых, коробка передач хрустела при переключении, кондиционер дышал еле-еле. Но главное — ехал, а остальное можно было терпеть. Километров через 200 сделал первую остановку на заправке. Залил полный бак солярки, проверил давление в колесах, купил еще термос чая. Заправщик оказался общительным детком. «Куда путь держишь, водитель?» «В Воронеж, дядя. Керамику везу». «А, далековато. Дорога там сейчас ничего. А то, слышал, под Ярославлем ремонт затеяли». «Да проскочу как-нибудь. Не впервой». Поговорили еще о погоде, о ценах на топливо, о том, что дороги в России никак не допонт нормально. Обычная беседа дальнобойщиков на заправке. Дедок оказался бывшим водителем, теперь на пенсии. 40 лет за рулем отработал», — говорил он, протирая ветровое стекло моего КамАЗа. «Всю страну вдоль и поперек изъездил. Но самое главное, что понял — семья дороже всего. У меня 3 сыновей, все выросли, внуки пошли. А вот старший долго пропадал. В Москву подался молодым. 10 лет не виделись, думал, навсегда потерял. А оказалось, жив-здоров. Семью завел, работает в банке каком-то. Теперь каждый год приезжает с внуками на лето». Слова его тронули за живое. Подумал о Германе. Вот бы и мне так. Получить весточку, что жив, что все у него хорошо. «Повезло вам, дедушка», — сказал я. «Не всем так везет».
«А ты что, тоже кого-то потерял?» «Брата младшего. 35 лет назад. В Москве след простыл. Не теряй надежду, сынок. Мир тесен. Еще встретитесь». Если бы он знал, как пророчески сказал. Дальше дорога пошла хуже. После Вологды начались участки с ямами, приходилось снижать скорость. Обгонять стало сложнее, встречный поток плотный, а с таким грузом разгон медленный. Время терялось. Около полудня включил радиосвязь, попытался связаться с другими дальнобойщиками. На канале 18 нашел компанию из 3 КАМАЗов, которые шли на юг караваном. «Алло, 18-й канал», — передал я. «КамАЗ синий. Бортовой номер 862. Кто в эфире?» «Принимаю, синий», — откликнулся голос. «Здесь Михалыч из Костромы. Куда путь держишь?» «В Воронеж иду». «Как дорога у вас дальше?» «После Ярославля жесть полная. Ремонт на 30 километров растянули. Объезд через малые дороги добавишь часа 2 к пути. Эх, не везет. А пробки большие. Стоят машины в очереди. Мы вот уже полчаса ползем по 10 километров в час». Это были плохие новости. Я и так едва укладывался в сроки доставки. Еще 2 часа задержки, и опоздаю наверняка. А это означало проблемы с заказчиком, штрафы, потерянные деньги. Решил попробовать объездную дорогу, которую знал еще со старых времен, через малые населенные пункты, по областным трассам. Дорога хуже, зато без пробок. Риск, но другого выхода не видел. Свернул с основной трассы километров за 40 до Ярославля. Дорога действительно оказалась разбитой. Асфальт старый, местами заплатки, местами просто грунтовка. КамАЗ трясло на ухабах, груз стучал в кузове, несмотря на крепление. Но ехал быстрее, чем стоял бы в пробке. Именно в этот момент начал думать о Германе особенно интенсивно. День рождения у него сегодня. 65 лет. Где он сейчас? Что делает? Может, сидит за праздничным столом с семьей, детьми, внуками. А может, один, как и я, вспоминает детство в Касимове. Представлял, как бы мы встретились после всех этих лет. Наверное, он бы сильно изменился. Волосы седые или совсем лысые. Морщины, может, очки носит. Но шрам на брови остался бы. Такие шрамы не исчезают. И цепочка с иконкой святого Николая, если не потерял. А узнал бы он меня. Я-то сильно постарел за эти годы. Когда мы расставались, мне было 12. Мальчишка худенький. Теперь мужик под 70, лицо обветренное, руки в мозолях, седая борода. Возможно, прошел бы мимо, не узнав. Но в мечтах все было идеально. Встречаемся случайно где-нибудь. В магазине, на улице, в кафе. Смотрим друг на друга секунду, и вдруг озарение. Федя? Герман? И бросаемся в объятия, как в кино? Эти мысли так захватили, что не заметил, как время пролетело. Уже около 3 часов дня было, когда увидел указатель. До Ярославля 30 километров. Объездная дорога заканчивалась, нужно было выезжать на основную трассу. Но именно здесь, на этом участке дороги, судьба приготовила мне встречу, о которой я мечтал всю жизнь. Только совсем не такую, как представлял. Ехал по прямому участку дороги, слева лес, справа поле. Дорога пустынная, редко какая машина попадалась навстречу. Солнце нещадно палило, в кабине было душно, несмотря на приоткрытые окна. И вдруг впереди метров за 200 увидел облако пыли, поднимающееся в воздух. Сначала подумал, обычное дело, кто-то резко затормозил на грунтовке. Но когда подъехал ближе, понял, что дело серьезнее. Серебристая легковушка, старенький ВАЗ-2140, съехала с дороги и перевернулась в кювете. Машина лежала на боку, колеса кверху, из-под капота поднимался дымок. Авария явно только что произошла. Пыль еще не успела осесть. Первой мыслью было проехать мимо. Не от жестокости, а от осторожности.
Слишком много историй слышал про разбой на дорогах, про подставы. Останавливаешься помочь, а тебя обкрадывают или хуже того. Но голос совести оказался громче страха. А если там человек умирает? А я проеду. Как потом жить с этим? Вспомнил слова покойной мамы. «Федя, никогда не проходи мимо чужой беды. Господь все видит». Притормозил, включил аварийную сигнализацию, съехал на обочину, заглушил двигатель, взял из кабины бутылку воды, аптечку и кусок чистой ветоши. Огляделся. Дорога пустая, кроме нас с перевернутой машиной. Никого. Быстрым шагом направился к месту аварии. Сердце колотилось. Не знал, что увижу там. Живого человека или труп? Одного пострадавшего или несколько? Чем ближе подходил, тем яснее становилось, что ситуация серьезная. Машина сильно помята, а стекла разбиты. Из салона доносились еле слышные стоны. Значит, кто-то жив. Подбежал к машине, заглянул в разбитое боковое окно. Внутри висел на ремне безопасности мужчина лет 60 с лишним. Без сознания. Кровь стекала с головы на потолок салона, который теперь стал полом. Дышал, но тяжело, с хрипом. «Эй, мужик! Слышите меня?» — крикнул я, но ответа не было. Нужно было действовать быстро. Во-первых, вытащить человека из машины. Она могла загореться. Во-вторых, остановить кровотечение. В-третьих, вызвать скорую помощь, хотя в этой глуши она может ехать часами. Попытался открыть дверцу, но она была заблокирована. Заело от удара. Окно с водительской стороны было разбито не полностью. Нашел камень размером с кулак, обернул тряпкой и выбил остатки стекла. Пролез в салон. Места было мало, мужчина висел головой вниз, я еле поместился рядом. Запах бензина и крови ударил в ноздри, руки мои тряслись от волнения. Сначала нужно было отстегнуть ремень безопасности, но так, чтобы человек не упал головой на крышу машины. Подсунул левую руку ему под плечи, правой нащупал замок ремня. Нажал, ремень освободился, весь вес мужчины повис на моих руках. Осторожно, сантиметр за сантиметром стал вытаскивать пострадавшего через разбитое окно. Он был тяжелый. Моя спина скрипела от напряжения. Несколько раз едва не выронил его, но, наконец, вытащил из салона и отнес на безопасное расстояние от машины. Уложил мужчину на траву в тени придорожных кустов. Только тут, при хорошем освещении, смог как следует его рассмотреть. И тут случилось то, что изменило мою жизнь навсегда. Лицо пострадавшего показалось мне знакомым. Очень знакомым. Несмотря на кровь, на бледность, на прошедшие годы, черты лица напоминали «не может быть». Это же руки задрожали. Сердце ухнуло куда-то вниз. Осторожно стер кровь с лица мужчины, всматриваясь в знакомые черты. И увидел то, что окончательно убедило меня. На левой брови тонкий белый шрам. Тот самый шрам от падения с яблони в детстве. А на шее, под расстегнутой рубашкой, блеснула тонкая золотая цепочка. «Боже мой!» — прошептал я дрожащими губами. «Герман, неужели это ты?» 35 лет поисков закончились вот так. На пустынной дороге под Ярославлем, где мой младший брат лежал без сознания после автомобильной аварии, а я, случайно проезжавший мимо, оказался единственным, кто мог его спасти. Совпадение? Судьба? Божий промысел? Не знаю. Знаю только одно. В тот момент весь мир перевернулся, как та машина в кювете. «Герман! Герман!» — шептал я, тормоша его за плечи. «Это же ты, правда? Боже мой, как же так?» Слезы лились сами собой. Я даже не пытался их сдерживать. 35 лет искал этого человека, и вот он лежит передо мной, едва живой, после автомобильной аварии. Руки тряслись так, что едва мог прощупать пульс на шее. Слабый, но есть. Дышит тяжело, с хрипом. Нужно было действовать быстро. Эмоции потом.
Сейчас главное — спасти ему жизнь. Достал из кармана мобильный телефон. Конечно же, никакой связи. В этой глуши вышки сотовой связи — редкость. Попробовал рацию в КамАЗе. Тоже молчание. «Держись, братишка», — говорил я ему, хотя он не мог слышать. «Сейчас помощь найдем. Не зря же Господь свел нас после стольких лет». Сначала нужно было остановить кровотечение из головы. Рана выглядела страшно, но, слава богу, не глубокая. Достал из аптечки бинт и перекись водорода, осторожно промыл рану. Герман застонал, значит, хоть что-то чувствует. Плотно забинтовал голову, потом проверил, нет ли других повреждений. Левая рука висела, как тряпка. Явно сломана. Ноги, кажется, целые, но на правом боку рубашка пропиталась кровью. Осторожно расстегнул ее. Длинная царапина от осколков стекла. Кровоточит, но не смертельно. Пока обрабатывал раны, все время всматривался в его лицо. Да, это он. Мой младший брат Герман. Черты изменились, конечно. Лицо возмужало, появились морщины, седина на висках. Но главное осталось. Нос с небольшой горбинкой, как у нашего деда. Родинка над левой бровью. И этот шрам — мой шрам. Потому что это я тогда уговорил его лезть на яблоню. А цепочка? Осторожно вытащил ее из-под рубашки. Тонкая золотая цепочка с иконкой святого Николая Чудотворца. Точно такая же, как была у меня до того, как потерял. Подарок мамы перед смертью. «Сохранил», — прошептал я сквозь слезы. «Сохранил цепочку. Значит, помнил о доме, помнил о семье». В этот момент услышал звук мотора. Обернулся. По дороге ехала старенькая «Газель». Вскочил, замахал руками изо всех сил. Водитель увидел. Притормозил, остановился. Из машины вышел мужчина лет 50, в рабочей одежде, видимо, электрик. В кузове виднелись катушки с проводом. «Что случилось?» — крикнул он, подбегая. «Авария! Человек тяжело ранен! Нужна скорая помощь!» Тут рядом больницы нет. Ближайшая в Ярославле 30 километров. Скорая сюда часа 2 будет добираться. А если сами отвезем? На моей «Газели» можно попробовать. Только аккуратно, чтобы не навредить. Мужика звали Виктор Петрович. Оказался хорошим человеком, не прошел мимо чужой беды. Помог мне осторожно перенести Германа в кузов «Газели», подложили под него старые куртки вместо носилок. «А вы ему кто?» — спросил Виктор Петрович, когда тронулись в путь. «Брат он мне. Младший брат, которого 35 лет не видел». «Как так?» Длинная история. В детстве разлучились, потом потерялся он в Москве. А сейчас еду по трассе, вижу аварию, остановился помочь, а это он. Виктор Петрович только покачал головой. Судьба злодейка. Хорошо, хоть нашлись. Будет жить ваш брат, не переживайте, крепкий мужик, видно. Дорога до Ярославля показалась бесконечной. Сидел рядом с Германом в кузове, держал его руку, говорил с ним, хотя он был без сознания. Помнишь, Герман, как мы в детстве рыбу ловили в речке за домом? Ты всегда нетерпеливый был, дергал удочку каждую минуту. А я тебе говорил, надо терпение иметь. Рыба сама придет, когда время наступит. Думал о том, как странно устроена жизнь. Все это время я искал его по всей России, показывал фотографию в каждом придорожном кафе. А он, оказывается, жил не так далеко от нашего родного Касимова. В Рыбинске, судя по документам, которые нашел в его кармане. Рыбинск. Всего-то 200 километров от дома. Сколько раз я проезжал через этот город с грузами. Может, даже встречались мы где-то на заправке, в магазине, на остановке. Но не узнали друг друга. Взрослые лица, изменившиеся за десятилетия. А вот помнишь, Гера, как мы воздушного змея делали из газеты? У тебя руки золотые были, все умел мастерить. Я только держал, а ты клеил, привязывал хвост из тряпочек. И как он красиво летал. Выше всех других змеев поднимался. Виктор Петрович иногда оглядывался из кабины. «Как он там?» «Дышит, держится».
Скоро будем. Километров 10 осталось. В какой-то момент показалось, что Герман шевельнул губами. Наклонился к нему, прислушался. «Что, братишка? Что хочешь сказать?» Но нет. Показалось. Лежал неподвижно, только грудь поднималась и опускалась. Но уже сам факт, что дышит ровно, обнадеживал. Тут вспомнил. А как же мой КамАЗ? Оставил его на обочине с полным грузом керамогранита. Заказчики будут недовольны задержкой. Но что поделать, брат дороже любого груза. «Виктор Петрович, а мой КамАЗ там на дороге оставил. Груз дорогой. Не переживай. После больницы съездим, заберем. Или милицию вызовем, пусть присмотрят». «Спасибо вам огромное. Не знаю, как отблагодарить. Да ладно. У меня тоже брат есть. Понимаю, что чувствуешь». Наконец показались окраины Ярославля. Виктор Петрович знал город, привез прямо к приемному покою областной больницы. Выскочили санитары с каталкой, быстро, но аккуратно переложили Германа, повезли в реанимацию. Я остался в коридоре, не зная, что делать. Руки все еще тряслись от пережитого. Только сейчас, когда адреналин схлынул, понял, как выматывающими были эти несколько часов. Через полчаса вышел дежурный врач, молодой парень в белом халате, уставший вид. «Вы родственник пострадавшего?» «Да, брат я ему». «Как он?» «Сотрясение мозга средней тяжести, перелом левой руки, множественные ссадины и порезы. Серьезно, но не критично. Повезло, что быстро доставили. Потеря крови была значительная». «А сознание когда придет?» «Трудно сказать. При таких травмах может быть от нескольких часов до нескольких дней. Организм сам решает, когда будет готов». «Можно к нему?» «Пока нет. Сейчас его обследуют, делают рентген, накладывают гипс. Часа через 2-3 приходите». Пошел на улицу, закурил. Руки постепенно успокаивались. Позвонил Виктору Петровичу, который ждал в машине. «Как дела?» «Говорят, будет жить. Переломы, сотрясения, но ничего смертельного». «Ну и слава богу. Поехали твой КамАЗ забирать?» «Да, поехали. Потом вернусь сюда дожидаться, когда очнется». Дорога обратно к месту аварии прошла быстрее. КамАЗ стоял, где оставил, с грузом все в порядке. Слава богу, воры не позарились. Осмотрел разбитую машину Германа, старенький ВАЗ-2140, номера рыбинские. Видимо, ехал по делам в Ярославль или дальше, и из бардачка достал документы. Паспорт, водительские права, страховка. Герман Макарович Егоров. Егоров? Значит, фамилию сменил. Вот почему детектив его не нашел. Искал Агеева, а он стал Егоровым. Наверное, когда-то женился. Взял фамилию жены. Или усыновил его кто-то. Адрес в паспорте. Город Рыбинск, улица Крестовая, дом 37, квартира 12. Запомнил адрес наизусть. Моя родня живет в 200 километрах от дома, а я его по всей стране искал. Виктор Петрович помог перегрузить вещи из разбитой машины в КамАЗ. Немного было вещей. Сумка с одеждой, термос, кое-какие инструменты, видимо, ехал недалеко. «Что с машиной делать будешь?» — спросил Виктор Петрович. «Оставлю пока. Потом решим. Главное сейчас, чтобы брат выздоровел». Поехали обратно в Ярославль. По дороге думал о том, что скажу Герману, когда он очнутся. Узнает ли меня? Обрадуется ли встрече или, наоборот, расстроится? Может, у него своя жизнь, семья, и ему не нужен брат из прошлого? Страшно было подумать, что он может не захотеть общаться. Что скажет: «Федя, хорошо, что нашелся, но у меня теперь другая жизнь». И тогда что? Опять расстанемся на 35 лет? Но гнал от себя такие мысли. Цепочку ведь сохранил. Значит, помнил о семье, о доме, о маме. В больнице сказали, что Герман в палате, но пока без сознания. Дали разрешение посидеть рядом. Палата на 4, но он пока один лежал. Голова забинтована, левая рука в гипсе, капельница в правую руку. Спал, но дышал уже ровнее.
Сел на стул рядом с кроватью, взял его здоровую руку в свои. «Привет, Герман. Это я, Федя. Твой старший брат. Не знаю, слышишь ли меня, но очень хочется поговорить». Медсестра заглянула в палату. «Долго не сидите, больному нужен покой». «Я ненадолго. Просто хочется рядом побыть». Она ушла, а я продолжил говорить с Германом. «Ты знаешь, братишка, я тебя всю жизнь искал. По всей стране ездил, фотографию твою детскую показывал. А ты, оказывается, в Рыбинске живешь. Егоровым стал. Женился, наверное». Рассказывал ему про свою жизнь, про работу дальнобойщика, про домик в Касимове, про собаку Найду, про то, как скучал по нему все эти годы. «А помнишь, как мама нас цепочками одарила перед смертью? «Святой Николай будет вас оберегать», — говорила. «У меня потерялось давно, а ты сохранил. Молодец». Где-то через час веки его начали подрагивать. Потом медленно открылись глаза. Сначала смотрел в потолок растерянно, потом повернул голову в мою сторону. «Где? Где я?» — прохрипел слабым голосом. «В больнице, в Ярославле. У тебя была авария на дороге. Как себя чувствуешь?» Он смотрел на меня с недоумением, явно не понимая, кто я такой. «А вы кто?» Сердце ухнуло вниз. Не узнал. Конечно, как он мог узнать? 35 лет прошло. Я совсем другой стал. Я... Голос дрожал. Я твой брат. Федор. Федя. Ты меня не помнишь? Он внимательно всматривался в мое лицо. Потом глаза его расширились. В них промелькнуло что-то похожее на узнавание. «Федя?» Едва слышно. «Федя, это правда ты?» Не выдержал. Наклонился и обнял его, осторожно, чтобы не причинить боль. «Да, братишка, это я. Нашел тебя, наконец». И тут мы оба заплакали. Два взрослых мужика, один под 70, другой 65 лет. Плакали, как дети. 35 лет разлуки закончились. «Как ты меня нашел?» — спрашивал он сквозь слезы. «Ехал по трассе, увидел твою аварию, остановился помочь. А это оказался ты». «Не может быть. Такого не бывает». «Бывает, братишка. Бывает». Медсестра заглянула на шум, увидела наши слезы, но не стала ругать. Видимо, поняла, что происходит что-то важное. «Федя», — говорил Герман, сжимая мою руку, — «я тебя тоже искал. Много лет искал. Но след терялся в Касимове. А я тебя по всей России искал. Детектива нанимал». «Я фамилию сменил. Женился, взял фамилию жены. Понял уже? Егоров теперь». «Да. У меня семья есть. Жена Марина, сын Максим, дочка Катя, внуки даже есть. Расскажешь потом подробно? Главное, ты жив, ты здоров. Мы нашлись». Так закончилась вторая часть нашей невероятной истории. Герман был жив, мы узнали друг друга, но впереди было еще много разговоров, много вопросов, много слез и радости. А самое главное, мы больше никогда не потеряемся. Следующие 5 дней провел практически безвыездно в больнице. Утром приходил к 8, уходил поздно вечером. Администрация сначала возражала. Мол, режим, часы посещения. Но когда объяснил ситуацию, пошли навстречу. Даже главврач зашел познакомиться. 35 лет не виделись», — покачал головой седой доктор. «Вот это судьба злодейка. Хорошо, что нашлись. Сидите сколько хотите, только больному покой нужен». Герман поправлялся быстро. Уже на 2-й день после пробуждения мог сидеть в кровати, на 3-й вставать и ходить по палате, придерживаясь за стенку здоровой рукой. Сломанная рука в гипсе заживала нормально, голова болела все меньше. «Везучий ты, Герман», — говорил лечащий врач. «При такой аварии мог и не выжить. А тут переломы несложные, сотрясение легкое. Недели через 2 домой отпустим». Мы с Германом разговаривали без умолку. 35 лет жизни нужно было рассказать друг другу.
Он делился своей историей, я — своей. Слушали, не перебивая, жадно впитывая каждое слово. Его история оказалась не самой радостной. Дядя Прохор, который забрал его в Москву, действительно оказался плохим человеком. Пил запоем, на работе не задерживался, жил случайными заработками. К Герману относился как к обузе. «Первые месяцы еще терпимо было», — рассказывал брат, лежа на больничной койке. «Дядя обещал устроить меня в хорошую школу, купить одежду, игрушки. Но вскоре запил окончательно. Денег не было, еды толком тоже. В школу ходил голодный, в одной рубашке всю зиму. А письма мои получал? Какие письма? Я никаких писем не видел. Я тебе отправлял. Много писем. Дядя, наверное, перехватывал. Не хотел, чтобы я с семьей связывался. Говорил, что вы все про меня забыли, что новая жизнь у меня теперь. Сердце сжималось от боли. Получается, Герман все эти годы думал, что родные его забросили. А я думал, что он не хочет отвечать на письма. «В 14 лет дядя вообще бросил меня», — продолжал брат. «Нашел себе бабу какую-то», — она сказала. «Либо пацан, либо я». Дядя выбрал ее, отвез меня в детский дом и сказал: «Теперь сам как-нибудь». Господи, Герман, если бы я знал... Да что толку теперь? В детдоме, кстати, было даже лучше. Там хоть кормили нормально. Одевали, в школу водили. Воспитатели попались хорошие люди. До 18 лет прожил там. Рассказывал, как после детдома пошел в армию, служил в Калининграде в танковых войсках. После армии остался там жить, работал на заводе, познакомился с девушкой Мариной. Марина. Золотой человек. Глаза Германа светились, когда говорила жене: «Без нее бы не выжил». Она меня поставила на ноги, научила жить нормально. Поженились, когда мне 23 было. Ее фамилию взял, там, Егоров. Хотел со старой жизнью порвать окончательно. «А детей сколько?» 2. Максим сейчас уже 30 лет, работает программистом в Москве. Катя 28, учительница. В Рыбинске живет с мужем. У обоих дети есть. Внуки мои. «Значит, я дедушка стал, сам не знаю», — улыбнулся я. «А что работаешь?» «Всю жизнь слесарем, ремонтником. На разных предприятиях работал. Руки золотые, как в детстве, помнишь. Что угодно починить могу. Сейчас на пенсии уже, но подрабатываю. Частные заказы беру». А я рассказывал ему про свою жизнь дальнобойщика. Про тетю Евлампию, которая меня вырастила. Про то, как пошел в армию. Потом работал грузчиком, пока не научился водить КамАЗ. Про Зинаиду, с которой у нас отношения неопределенные, но теплые. «Женился ты когда-нибудь?» — спросил Герман. «Был женат недолго, в молодости. Людмила звали. Но не сложилось. Она хотела мужа дома, каждый день, а я все в рейсах. Разошлись без скандала. Детей не было. Жаль. Хороший отец бы из тебя вышел. Теперь дядей буду твоим внуком. Лучше поздно, чем никогда». Каждый день приносил новые откровения. Оказалось, что Герман тоже искал меня все эти годы. Даже ездил в Касимов несколько раз. Но никого из знакомых не нашел. Тетя Евлампия уже умерла к тому времени, соседи поменялись. «Заходил даже к нашему старому дому», — рассказывал он. «Там теперь другие люди живут. Говорю, не знаете, где Федор Агеев? А они? Никого такого не знаем. Думал, может, ты тоже уехал куда-то? А я тебя в Москве искал, по всем адресам, какие помнил. Я аж давно в Рыбинске живу. С 80-х годов там. Вот так мы и ходили кругами все эти годы, не зная, что живем в 200 километрах друг от друга». На третий день Герман попросил позвонить жене. Сообщить, что с ним случилось. И что нашелся старший брат. «Марина, это Федя, брат Германа», — сказал я в трубку. «Какой брат?» — удивилась женщина. «Герман. У тебя никогда братьев не было. Был, только потерялся в детстве. Сейчас рядом с вашим мужем сижу в больнице. Пришлось подробно объяснять ситуацию.
Марина сначала не верила, потом прослезилась. «Боже мой! Герман всю жизнь про вас рассказывал. Как это возможно? Встретиться после стольких лет. Мы завтра же приедем». «Не нужно торопиться», — сказал Герман, взяв трубку. «Я скоро домой выпишусь. Тогда и познакомимся нормально». Но Марина не послушалась. На следующий день приехала в Ярославль вместе с дочкой Катей и маленьким внуком. Мне было волнительно знакомиться с семьей брата. Марина оказалась приятной женщиной, лет 60, полноватой, с добрыми глазами. Катя — копия отца. Такие же черты лица, только женские. А внук Артем, 5-летний мальчишка, сразу потянулся ко мне. «Дедушка Федя», — сказал он, — «а почему ты такой большой?» Все засмеялись. Я действительно на фоне остальных выглядел великаном. Сказывались годы физической работы. «А у тебя есть КамАЗ?» — спросил Артем. «Есть. Хочешь посмотреть?» «Хочу! А можно покататься?» «Конечно, можно. Когда дедушка Герман выздоровеет, приезжайте к нам в гости. Покатаемся». Марина все время смотрела на меня изучающе. «Похожи вы с Германом», — сказала наконец. «Особенно, когда улыбаетесь. И руки одинаковые, рабочие». За эти дни я понял, что у Германа действительно хорошая семья. Марина — любящая жена, которая всю жизнь его поддерживала. Катя — заботливая дочь. Внуки обожают дедушку. Мне стало спокойнее на душе. Значит, братишка нашел свое счастье, несмотря на тяжелое детство. На 5-й день врачи разрешили Герману выписываться. Рука в гипсе, но ходить мог самостоятельно. Договорились, что он поедет домой в Рыбинск, а через неделю я приеду к ним в гости. «Тебя весь город встречать будет», — смеялся Герман, собирая вещи. Марина уже всем соседям рассказала про чудо. Как брат нашелся. «А ты приедешь ко мне в Касимов», — сказал я. «Дом покажу. Собаку найду. Зинаиду познакомлю. Обязательно приеду. Мне теперь есть где бывать в отпуске». Перед отъездом мы еще раз обнялись крепко. «Федя, спасибо, что остановился тогда», — сказал Герман со слезами на глазах. «Если бы не ты...» «Не говори глупости. Это судьба нас свела. Мама с того света помогла, наверное». «Точно. Цепочку ее всю жизнь носил. И она помогла». Когда машина с семьей Германа скрылась за поворотом, я еще долго стоял возле больницы. 35 лет поисков закончились. Брат нашелся, он жив, здоров. У него прекрасная семья. Чего еще желать? Но главное открытие ждало меня впереди. Знакомство с его семьей, с его домом, с его жизнью. И понимание того, что теперь у меня тоже есть семья. Большая, дружная семья. А еще предстояло решить вопрос с работой. Заказчики в Воронеже, конечно, были недовольны задержкой груза. Пришлось все подробно объяснять, показать справку из больницы. В итоге поняли. Простили. Керамогранит доставил с опозданием на неделю, но без штрафов. Вот так закончилась больничная глава нашей истории. Впереди было знакомство с новой жизнью, новыми людьми, новыми радостями. И я понимал, самое интересное только начинается. Через неделю, как и договаривались, поехал в Рыбинск знакомиться с семьей Германа. Взял отгул на работе, загрузил КамАЗ гостинцами, мед из Касимова, домашние соленья от Зинаиды, игрушки для внуков. Сердце колотилось, как у молодого жениха перед знакомством с родителями невесты. Рыбинск встретил меня утренним туманом над Волгой. Красивый старинный город, много исторических зданий, широкие улицы. По навигатору нашел дом на улице Крестовой. Обычная пятиэтажка времен Хрущева, но ухоженная, с детской площадкой во дворе. Поднимаясь по лестнице на 3-й этаж, думал, а вдруг что-то пойдет не так? Вдруг семья Германа примет меня холодно? Ведь они прожили всю жизнь без меня, привыкли быть сами по себе. Может, им и не нужен никакой дядя Федя. Но опасения оказались напрасными.
Марина встретила меня так, словно я был желанным гостем уже много лет. Накрыла стол, достала лучшую посуду, приготовила множество блюд. «Федя, проходи, проходи!» — суетилась она. «Как доехал? Устал, небось? Садись вот сюда, к Герману поближе». Герман выглядел намного лучше, чем в больнице. Рука еще в гипсе, но цвет лица здоровый, глаза живые. Дома в привычной обстановке, среди родных людей, он казался совсем другим человеком. «Ну что, брат, как тебе наша обитель?» — улыбался он, показывая квартиру. Квартира была небольшая, но уютная. 2 комнаты, кухня, все чисто и аккуратно. На стенах семейные фотографии. Свадьба Германа и Марины. Дети в разном возрасте, внуки. На комоде стояли награды Германа за добросовестный труд, грамоты детей за учебу. «Красота», — сказал я искренне. Видно, что с любовью все сделано. За столом мы проговорили несколько часов. Марина рассказывала про детей, Герман — про работу, про друзей, про жизнь в Рыбинске. Я делился историями с дорог, рассказывал про Касимов, про Зинаиду. «А когда свадьба будет?» — поинтересовалась Марина. «Да какая свадьба, тетя Марина?» — засмеялся я. «Мне уже под 70. Какой из меня жених?» «Возраст не помеха», — настаивала она. «Зинаида-то хорошая женщина». «Хорошая? Золотая. Ну тогда что тянешь? Жениться надо. А мы приедем на свадьбу всей семьей». Около обеда приехала дочка Катя с мужем Сергеем и детьми, 5-летним Артемом и 3-летней Машей. Малыши сначала стеснялись, но когда я достал привезенные игрушки, сразу потянулись знакомиться. «Дедушка Федя», — серьезно сказал Артем, — «папа говорит, что ты на КамАЗе ездишь. А можно посмотреть?» «Конечно, можно. После обеда покажу». Катя оказалась очень похожей на брата. Те же умные глаза, такая же открытая улыбка. Работала учительницей начальных классов в местной школе, муж Сергей, инженер на заводе. Простые, хорошие люди. «Дядя Федя», — сказала она. «Папа столько лет про вас рассказывал. Я уже думала, что вы его выдумка. А оказывается, все правда». «Все правда, племянница. Теперь у наших детей будет дедушка-дальнобойщик. Они весь район обойдут, всем расскажут». После обеда, как и обещал, повел всех во двор показывать КамАЗ. Дети были в восторге от огромной синей машины. Артем лазил по кабине, крутил руль, представлял себя водителем. Маша больше интересовалась домиком. Так она называла спальное место в кабине. «А можно покататься?» — просил Артем. «Можно. Только сначала спросим у мамы разрешения». Катя согласилась, и мы совершили небольшую прогулку по городу. Дети сидели в кабине, восторженно смотрели по сторонам. Артем все время задавал вопросы. Куда я езжу, что вожу, страшно ли одному в дороге? «А бандиты нападают?» — спросил он. «Редко. Но водители друг другу помогают. Если что-то случилось, всегда поддержат». «А можно я тоже буду дальнобойщиком, когда вырасту?» «Можно. Только сначала учиться надо хорошо». Вечером, когда дети заснули, мы с Германом долго сидели на кухне, пили чай, говорили обо всем. Марина тоже присоединилась к разговору. «Федя», — сказал Герман, — «я тебя 35 лет искал. Думал, может, ты в армии погиб, может, уехал за границу, может, просто не хочешь встречаться. А оказывается, мы друг друга в 200 километрах искали». «Судьба так захотела, зато теперь нашлись». «И больше не потеряемся», — добавила Марина. «Вы теперь у нас будете каждые праздники». На следующий день Герман повел меня по городу, показывал достопримечательности. Рыбинск оказался интересным местом. Старинные купеческие дома, набережная Волги, музеи. Мы зашли на его бывшее место работы. Машиностроительный завод. Коллеги встречали меня как родного. «Так вот он какой, брат нашего Германа», — говорили мужики. «Герман про тебя столько рассказывал, что мы уже думали, существуешь ты или нет». «Существую, как видите». А работы у вас есть для слесаря? Герман золотые руки имеет. На пенсии он уже. Пусть отдыхает.
Но Герман смеялся. «Какой отдых? Руки чешутся что-то делать. Если найдешь работу в Касимове, перееду к тебе. Мы обошли весь город, посидели в кафе, съездили на кладбище». Герман показал могилы Маринных родителей. Везде он представлял меня. Это мой брат Федор, тот самый, которого я 35 лет искал. На третий день нужно было уезжать. Ждал рейс в Новосибирск. Прощание было тяжелым. Все плакали, даже маленькие дети чувствовали, что происходит что-то важное. «Дедушка Федя, когда еще приедешь?» — спрашивал Артем. «Скоро, внучек, совсем скоро. А можно я с тобой поеду на КамАЗе? Когда подрастешь, обязательно покатаемся». Марина набила мне сумки домашними заготовками. «Это тебе в дорогу. И Зинаиде передай. Пусть попробует мои огурчики». Герман обнял меня крепко. «Спасибо, что остановился тогда на дороге. А тебе спасибо, что выжил. Береги себя, братишка. И ты берегись. Дороги сейчас опасные». Когда КамАЗ тронулся с места, все махали руками из окна. Я тоже махал, и слезы текли по щекам. В 67 лет я неожиданно приобрел большую семью. Не только брата, но и невестку, племянников, внучатых племянников. По дороге домой думал о том, как странно складывается жизнь. Все это время чувствовал себя одиноким. А оказывается, в 200 километрах жила моя родня. Люди, которые думали обо мне, искали меня, любили меня, не видя. Теперь у меня появились планы на будущее. Обязательно. Приглашу всех к себе в Касимов. Покажу наш старый дом, могилы родителей, познакомлюсь с Зинаидой. Может, и правда пора жениться? Марина права. Возраст не помеха, если есть любовь. А еще подумал, может, стоит перевести Германа с семьей в Касимов. У нас работы для слесаря хватает. Дом можно купить недорого. Чтобы мы были рядом, чтобы внуки росли рядом с дедушкой. Но главное, мы нашлись. После 35 лет разлуки, поисков, тоски мы снова стали семьей. И ничто нас больше не разлучит. За время поездки в Рыбинск понял, семья — это не только кровь. Это люди, которые принимают тебя таким, какой есть, которые радуются твоему приезду и грустят при расставании. Марина, Катя, Сергей, дети. Все они стали мне родными за эти 3 дня. А еще понял, никогда не поздно начать новую жизнь. В 67 лет я открыл для себя радость большой семьи, понял, что значит быть дедушкой, почувствовал ответственность за близких людей. Теперь каждый рейс планирую так, чтобы можно было заехать к брату. Привожу гостинцы, играю с внуками, помогаю Герману по хозяйству, а он с Мариной приезжают ко мне в Касимов. Зинаида встретила брата как родного, накормила, напоила, показала весь дом. «Федя правильно сделал, что остановился тебе помочь», — говорила она. «Это судьба». «Теперь мы все одна семья», — отвечал Герман. И это правда. Мы стали одной большой семьей. Встречаем праздники вместе. Поддерживаем друг друга в трудные минуты. Радуемся успехам детей и внуков. А тот день на трассе под Ярославлем навсегда останется в памяти как день чуда. День, когда Господь Бог вернул мне потерянного брата, а заодно подарил целую семью. Прошел год после нашей встречи на трассе под Ярославлем. Год, который перевернул мою жизнь с ног на голову. Если кто-то думает, что сказка на этом заканчивается, то вы ошибаетесь. Самое интересное только начиналось. Через месяц после знакомства с семьей Германа мы с Зинаидой все-таки поженились. Ей было 62 года, мне 67. Марина оказалась права. Возраст не помеха, когда есть настоящее чувство. Свадьбу сыграли скромно, в кругу семьи. Герман был у меня свидетелем. Представьте, в 67 лет брат стал моим свидетелем. «Федя», — говорил он в ЗАГСе, — «если бы мне сказали год назад, что я буду свидетелем на твоей свадьбе, я бы не поверил. А теперь стою рядом с братом, который спас мне жизнь.
На свадьбе были Марина, Катя с мужем и детьми, соседи из Касимова, водители из нашей автобазы. Артем, мой внучатый племянник, все время спрашивал: «Дедушка Федя, теперь у меня две бабушки? Бабушка Марина и бабушка Зина?» «Правильно, внучек. Две бабушки — это в 2 раза больше подарков на день рождения». Зинаида сразу полюбила всю семью Германа. Говорила: «Федя, у нас теперь такая большая родня. Я всю жизнь мечтала о внуках. А тут сразу 4 появилось». Действительно, к тому времени у Германа уже было 4 внуков. Максим, сын, который работал программистом в Москве, тоже создал семью. У него родились двойняшки — Данила и Кирилл. Так что дедом я стал сразу 6 детей. Но самое главное изменение случилось через полгода после нашей встречи. Герман с Мариной решили переехать в Касимов. К тому времени я уже присмотрел дом по соседству. Старенький, но крепкий, с большим огородом. Договорился с хозяевами о продаже. «Федя», — сказал Герман, когда мы осматривали дом, — «всю жизнь мечтал вернуться в родные места, а тут еще и рядом с братом буду жить». «Работы тебе здесь хватит?» — отвечал я. «На нашей автобазе механик нужен. А если не захочешь на работу устраиваться, частных заказов полно. Люди технику чинить несут постоянно». Переезд состоялся весной. Всей семьей помогали Герману и Марине обустраиваться. Зинаида взяла на себя женскую часть. Шторы развешивала, посуду расставляла, цветы на окнах размещала. Я с мужиками занимался тяжелой работой. Мебель таскал, сараи ремонтировал. «Теперь мы настоящие соседи!» — смеялся Герман, когда вбивали последний гвоздь в заборе между нашими участками. «Прямо как в детстве, только теперь у каждого свой дом». Катя с семьей тоже стала часто приезжать в Касимов. Дети обожали деревенскую жизнь. Речку, лес, возможность бегать по двору без ограничений. Артем часто ночевал у нас с Зинаидой, а утром мы с ним шли к Герману помогать по хозяйству. «Дедушка Федя», — спрашивал он, копаясь со мной в огороде, «а почему вы с дедушкой Германом так долго не виделись?» «Так жизнь сложилась, внучек. Иногда люди теряют друг друга, а потом находят. А вы больше не потеряетесь? Никогда. Теперь мы всегда будем рядом». И это была правда. Каждый день мы с Германом встречались. То он ко мне приходил чай пить, то я к нему. Зинаида и Марина тоже подружились. Вместе в огороде работали, заготовки на зиму делали, внуков нянчили. Но были у нас и грустные моменты. Через 8 месяцев после переезда Германа мы потеряли Найду, мою старую собаку. 16 лет ей было, по собачьим меркам глубокая старость. Умерла тихо, во сне. «Федя», — сказал Герман на похоронах Найды, — «она дождалась, пока у тебя семья появилась. Теперь знала, что ты не один остался». Зинаида утешала: «Не грусти. Найда прожила хорошую собачью жизнь, а мы новую заведем». И правда, через месяц Артем притащил с улицы бездомного щенка. «Дедушка Федя, можно оставим? Он такой маленький, замерзнет зимой». «Щенок остался!» Назвали дружком. Вскоре он стал всеобщим любимцем. И моим, и Германа, и всех внуков. А еще у меня изменилось отношение к работе. Раньше дальние рейсы были способом убежать от одиночества. Теперь они стали в тягость. Хотелось больше времени проводить дома с семьей. Договорился с начальством о местных перевозках в радиусе 300 километров от Касимова. Зарплата меньше, зато каждый вечер дома. «Правильно делаешь», — одобрял Герман. «В нашем возрасте семья дороже денег». Зинаида тоже была рада. Теперь я каждый вечер знаю, что муж дома. Спокойнее живется. Зимой случилось еще одно важное событие. К нам переехал Максим, сын Германа, с семьей. Работы программистом в Москве он нашел удаленную, а жить в деревне оказалось намного приятнее, чем в большом городе. «Дядя Федиса», — сказал он мне, — «спасибо, что нашел нашего папу. Благодаря вам наша семья стала настоящей». Максим купил дом через дорогу от нас.
Теперь в нашем переулке жили сразу 3 поколения одной семьи. Внуки бегали из дома в дом, как в одной большой коммуналке. Вечерами собирались всей гурьбой, то у нас, то у Германа, то у Максима. «Федя», — говорил брат в такие вечера, — «знаешь, о чем думаю? Наша мама на том свете радуется. Видит, что ее сыновья наконец-то вместе. И цепочки свои мы сохранили», — добавлял я. «Правда, я свою потерял давно, а ты все время носил». «Ничего. Теперь твои внуки будут носить. Традицию продолжим». И правда, на день рождения Артема мы с Германом подарили ему точно такую же цепочку с иконкой святого Николая. Мальчишка был горд, что у него теперь есть семейная реликвия. Прошло еще полгода. Однажды летним вечером мы с Германом сидели на крыльце его дома, пили чай, смотрели, как внуки играют во дворе, разговорились о прошлом, о том, как сложилась бы наша жизнь, если бы не разлучились в детстве. «Знаешь, Федя, — сказал брат, — иногда думаю, а может, все так и должно было произойти? Может, нам нужно было пройти этот путь поодиночке, чтобы потом встретиться и по-настоящему оценить друг друга? Возможно. Если бы мы всю жизнь прожили рядом, может, и ссорились бы иногда, как все братья. А так встретились уже мудрые, готовые ценить семью. И встретились в самый нужный момент. Мне помощь была нужна после аварии, а тебе — семья в старости. Это была правда. Мы встретились именно тогда, когда оба были готовы к этой встрече. 2 старых человека, уставших от одиночества, нашедших друг в друге не только брата, но и лучшего друга. В тот же вечер произошло событие, которое стало символом нашего воссоединения. Артем подбежал к нам весь в слезах. Упал с велосипеда, содрал коленку. Мы с Германом одновременно встали с лавочки, одновременно протянули руки к мальчику. «Иди к дедушкам», — сказала Катя. «Они тебя полечат». И мы вдвоем повели внука в дом промывать ранку. Как в детстве, когда я нес раненого Германа домой к маме. Только теперь мы сами были дедушками. А внук доверял нам свою боль. «Дедушка Федя, дедушка Герман», — всхлипывал Артем. «А вы в детстве тоже падали? И больно было?» «Конечно», — отвечал я, намазывая коленку зеленкой. «Дедушка Герман однажды так упал с яблони, что шрам остался на всю жизнь». «А дедушка Федя меня на руках до дома нес», — добавлял Герман. «Точно так же, как ты сейчас плачешь». Мальчик успокоился, получил конфету за храбрость и убежал дальше играть. А мы остались сидеть на кухне, молча пить чай. Оба понимали. Круг замкнулся. Мы снова стали настоящими братьями. К концу 2-го года после нашей встречи жизнь окончательно наладилась. Герман нашел работу главным механиком на нашей автобазе. Оказалось, что за годы работы он накопил огромный опыт, который очень пригодился предприятию. Молодые водители приходили к нему за советом, как к гуру. «Дядя Герман», — говорили они, — «КамАЗ стучит что-то. Что делать?» «А ну-ка, подгоните, посмотрим», — отвечал брат. И всегда находил причину поломки. Всегда мог починить. Я тоже стал менее нервным, более спокойным. Раньше на дороге любая мелочь могла вывести из себя. Пробка, плохая погода, грубый водитель. Теперь понимал, главное дома ждет. Семья, тепло, уют. Все остальное — мелочь. Зинаида часто говорила: «Федя, ты стал другим человеком. Раньше как волк в клетке метался, а теперь спокойный, добрый». «У меня теперь есть зачем жить», — отвечал я. «Семья, внуки, брат. Чего еще желать в старости?» На 3-й год случилось событие, которое стало кульминацией всей нашей истории. Катя родила 3-го ребенка, дочку. Назвали Александрой в честь нашей покойной мамы. Когда я впервые взял на руки малышку, на глазах выступили слезы.
Крошечный человечек, который носит имя нашей матери. Как будто мама вернулась к нам в новом обличье. «Федя», — сказал Герман, тоже глядя на внучку, — «она на маму похожа. Те же глазки, тот же носик. Будет красавицей», — добавила Зинаида, — «и умницей, как бабушка». В тот день мы долго сидели всей семьей, передавали малышку из рук в руки, рассказывали ей про ее прабабушку Александру Петровну, которая подарила сыновьям цепочки с иконками и завещала беречь друг друга. «Саша», — шептал я девочке, — «ты родилась в большой семье. У тебя есть папа и мама, дедушка и бабушка, дядя и тети, много двоюродных братиков и сестричек. И еще у тебя есть дедушка Федя, который нашел твоего дедушку Германа и собрал всю семью вместе». Малышка смотрела на меня серьезными глазками, словно понимала каждое слово. А сейчас, когда рассказываю вам эту историю, прошло уже 4 года. С того дня на трассе. Мне 71 год, Герману 69, мы оба на пенсии. Но не сидим, сложа руки. Он подрабатывает механиком, я иногда делаю местные рейсы на КамАЗе. У нас уже 8 внуков и внучек. Максим родил еще одного сына. Катя воспитывает 3 детей, и все они считают меня родным дедушкой. На день рождения, на Новый год приезжает вся семья. Дом не вмещает всех, ставим столы во дворе. «Дедушка Федя», — недавно спросил меня Артем, которому уже 10 лет, «а если бы ты не остановился тогда возле машины дедушки Германа, что бы было?» «Не знаю, внучек. Может, он бы умер. Может, кто-то другой остановился бы. Но я думаю, что Господь все равно свел бы нас. Рано или поздно. Но свел бы. А почему ты думаешь?» «Потому что настоящие братья не могут потеряться навсегда. Сердце всегда подскажет, где искать». Теперь, слушая эту историю, вы наверняка спросите, что же я хочу сказать всем вам? Какой урок вынести из этого рассказа? Первое. Никогда не теряйте надежду найти близких людей. Мир тесен, и чудеса случаются. Я 35 лет искал брата и нашел в самый неожиданный момент. Может, и вы найдете тех, кого потеряли. Второе. Всегда останавливайтесь помочь людям в беде. Тот день я мог проехать мимо аварии. Не остановиться, но совесть не позволила. И благодаря этому я нашел не только брата, но и целую семью. Третье. Семья. Это самое важное в жизни. Деньги, карьера, успех — все это пройдет. А близкие люди останутся. Берегите их. Цените каждый день вместе. Четвертое. Никогда не поздно начать новую жизнь. Мне было 67, когда я женился и обрел большую семью. Возраст — не препятствие для счастья. И последнее. Верьте в судьбу, в Божий промысел, в то, что все происходит не случайно. Тот день на трассе под Ярославлем изменил жизни многих людей. Не только мою и Германа, но и его жены, детей, внуков. Одна встреча. И десяток человек стали счастливее. Сейчас мы с Германом каждый вечер сидим на крыльце, пьем чай и смотрим на внуков во дворе. И каждый раз говорим друг другу: «Хорошо, что нашлись. Хорошо, что больше не потеряемся». А вы, дорогие слушатели, помните, если у вас есть близкие люди, которых вы давно не видели, не стесняйтесь. Звоните им, пишите, встречайтесь. Жизнь коротка, а семья — это все, что у нас есть по-настоящему. И если кого-то из вас эта история тронула за душу, поделитесь ею с друзьями. Может, кто-то тоже ищет своих потерянных родных. А чудеса случаются тогда, когда мы в них верим. Вот и все, что хотел рассказать про самый важный день в моей жизни. День, когда дальнобойщик Федор Агеев остановил КамАЗ возле разбитой машины и нашел потерянного брата. До свидания, друзья.
Берегите близких. И помните, братья не теряются навсегда. Сердце всегда подскажет дорогу домой.